Вот что значит год не плавать. Уже и забыл, что как оно. Надо было рубашку с длинным рукавом взять. Сейчас заплыл в тенек, так хорошо. руки сгорели. Течение вроде есть. А ветер дует такой, что Взносы, если не гриб то взносы. А течение вроде хорошее такое. Ты бачишь, яка парусность. Это под мостом трошки в тенечке, думаю, отдохну. Вот. Люди плавают. Вот. Ну, получается это виттен, митта если туда, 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 налево, влево Виттен Митте. А вот фарватер. Выходит, если есть фарватер, значит сюда плавают кораблики. Мы их бачили. Пешеход на велосипедный мостик. Над плывут. А я почти на месте стою. Течение вообще не мая. Так, а вот навстречу мне уже катер плывет. Получается. И музыка тут есть. А да мне надо дудеть. Ха-ха, ладно. поднял волны. Только что такой катамаранчик катер проплыл біля мене С духовым оркестром играет. <говорит> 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 Хорошо. Интересно, интересно. Ну это уже вот рядом, э, кем, надо за... Еще трошки я доплыву все не туда, там на автобусе до дома. Вот на своем пути встретил такую группу. Не, ну тоже стоя. Может, легче собирать этот, но стоя. Хоть бы посигналил. Тихенько так <laughs> подбирался до меня. <laughs> Сейчас опять волны будут. Да, уже движуха стала такая, что там впереди какой-то кораблик ждет. Люзу с музыкой подплывают. <laughs> а то паром там, то паром туда-сюда до большого. То точно. паромчик. А, да я уже подплываю тогда до конца своей мандрилки. лебедь велосипедистов перевозят. Думал тут машины, а это чисто вот велосипедный такой маршрут и все. Ну, попробуем, может. Так разворачивается. Ну сейчас. Собаку бросают в воду. Вот там. У нас. И все. Так, ну а это первый шлюз впереди. Сейчас подплыву поближе и покажу, что тут як. Ну вот такое тут. Вот, вот это для таких лодок. Сейчас подойдем. Но ну, оно закрыто. Вот. вот так вот. Закрыто все. Там водичка стекает для рыбок. Вот. А тут так и не спустится. Такой шлюзик. -у -у, по прямой. Опасно порезаться можно. Я вон туда поплыву. Вот. вот такой есть водяной экскаватор. Два понтона там вместо гусениц. Как бы ну, и колесо. Короче, плывет им. Деревянные перемычки там на цепи. Интересно. Угу. Вернувся я на рур, раз не робив спуск, будемо десь перетягувати чуть далі. А тут такі непонятно, щось було, разрушилось заканчивається моя. поездка музыка звучит надо было той стороной все-таки ну сейчас попробую перетянуться вон туда да и все течение прямо такое заг... все, туда дальше нельзя там какая-то станция круто что -то. Течение такое стало, я еле выгреб. О, перенес сюда, мне туда надо. Сейчас подивлюсь, где тут спуск есть, может так потихоньку дотащу. Вот. В общем, я с другой стороны шлюза уже. Вот. Перебрался. Сейчас еще трошки проплыву там до автобуса. И буду сдуваться. Вот такие препятствия. Ну, оказывается, это легко, это намного легче преодолевается, чем обносит. Подплыв до этой преграды, причалив, перекинув и плыву. Ну, собственно говоря, я уже в кимнаде зе, зе, як воно там, в одном из рукавов. Сейчас выплыву и буду Навіть не знаю, десь біля автобуса треба стати. Ну що, я вже на березі. Я вже на березі. От. Це найближче місце до автобуса. Є ще одне, там далі. Але плити ще, ого, мабуть, зараз. Я вже замарився. Ну це так, викачав, зараз сложусь, закріплю. все свои вещи и поеду до дома. Чус, чус, рур. До новой встречи.